Время 7:30. Мы вот идем с красоткой. Где она там есть? Вон она. Идем гулять. Мусор взяла, пакет огромный просто. А сегодня праздник. Хочу поздравить всех с праздником. Здоровья, счастья, мирного неба над головой. Вот что хочу пожелать. День солидарности трудящихся. Так, сейчас погуляем. Муж уже, ой, шашечка запуталась. Муж скоро приедет уже с работы. А мне не лежится, не сидится. Решила здесь по ящикам поразбираться. Все повытащила, раскидала. Загрузила посудомойку. Вон у меня моет посуду. Чистила вот этим вот баночки стеклянные для сыпучих. Этикетки были наклеены, клей не отмывался. Решила вот этим вот обезжиривателем. Ничего не получается. И вот хочу разобрать. Смотрите, какая у меня штучка. Я ее чистила когда-то. Но она так уже не жирная, не липнет, но все же. Для стерилизации банок. Вот эти вот хочу выкинуть. Липкие прям все. Это дорожный. Покажу. Дорожный набор стаканчиков. Нужен он мне, не нужен. Не дорожная, походная. Чего в них пить? Мужа спрашиваю, заберет деревню. Пусть забирает. Мне не нужны они. И еще вот такой 4, по-моему, стакана. Ну вот. Такого плана. Тоже мне не нужны. Пусть куда хочет девает. Везет в деревню хлам. Вот эти 2 формочки только у меня остались силиконовые. Больше нет ничего. И еще одна на 6 маленьких кексов. Силиконовая. Она тоже уже в таком виде. Но я пока от нее не избавляюсь. В общем, все помыла. Здесь ящики. Сейчас кухня у нас очень старая уже. Поэтому все такое древнее. Сейчас хочу застелить там и сложить то, что мне нужно. А это все повыкидывать. Решила сложить вот таким вот образом маленькие салатнички сюда. Но на самом деле у меня хранения никакого организации нет. Никакой организации хранения на кухне нет. Кухня сама по себе большая, а малофункциональная. Ладно, мыть надо вся. Видите, какая грязная. Еще эти прихватки у меня лежат. Сюда положу. Вот от этого молоточка я уже раз избавлялась. Он опять вернулся ко мне. Муж его достал из моего расхламления и положил. Орехи колет грецкие. Еще у меня есть, не знаю только почему, ой, 5 ложек. Вот такие ложки. Не знаю, новые, не новые, в пакете вроде лежат. 5 штук почему-то. Не знаю, куда их деть. Может, кому-нибудь отдам. Может, продам, соберу сейчас все столовые приборы, да и объявление дам. За копейки, хоть пусть забирают. Копейка рубль бережет. В общем, вот так вот. Сейчас буду дальше продолжать. Вчера компот не сварила, вот сегодня почти готов уже. Сейчас буду выключать, сахара немного добавила. А здесь свинину немножечко жарю. И хочу на свинине пожарить картошку на ужин с лучком. Все готово у меня, компот готов. Ой, горячий. Здесь картошка. Все. Сейчас будем ужинать. Салат заправлю майонезом и будем ужинать. Это я себе положила картошки немного. Здесь салат заправила майонезом. И будем ужинать. Мужа не буду показывать. Вот. Всем приятного аппетита. Сегодня мужу пришлось в магазин идти. Посмотрела, я хотела в самокате заказать молоко. Молока не было. И что-то ничего у меня не получилось, ничего то, что мне нужно, не было из того, что нужно, а набирать на 1000 рублей, допустим, всякую ерунду не захотела. И пошел он с тихой грустью. В общем, купил муку, молоко, бананы. Я просила зеленые бананы, сказал нету, но нашел зеленые. Я люблю зеленые бананы. Завтра, может быть, сделаю в кляре. Может быть, не буду загадывать. 3 штучки киви купил. Булочку и десяток яиц. А у нас уже время 20 минут 12, пока с папой протрындела. Сейчас Шерри быстро свожу на прогулку. Приду, сделаю ингаляцию. Ну и потом тогда уже буду ко сну готовиться. Пойдем гулять с ней. Несется домой.
боже мой. Со скоростью звука бежит домой, да? Шерик. Шерик. Хотя. Их Шерик. Придумал цепи, да? Ой. А мне, друзья мои, что-то ничего не помогает. Ну, не особо. До сих пор еще кашель ужасный. Ужасный кашель. Вот я тут такая стою, вся растрепанная. Сейчас, как уже сказал, сделаю ингаляцию, пойду приму душ, макияж вечерний сделаю. Какой макияж? Уход. Скажу, макияж вечерний. Придумала. Вечерний уход. А мы уже погуляли с Шерри, и я здесь готовлю себе процедуру делать. Значит, вот у меня ингалятор. Первым делом у меня будет сейчас одна часть физраствора и одна часть Бердуала. Продышу им, и потом будет 2 миллилитра физраствора и 2 пульмикорд. А это по 1 миллилитру делаю Бердуала и физраствор. Пульмикорд будет у меня уже 2-м разом дышать. Вот такие вот дела. Что-то не особо мне помогает. Не знаю. Не знаю, прям спина так болит. Кошмар. От кашля все уже болит внутри, и голова болит. Все болит. Ну ладно, надеюсь, что все пройдет в скором времени. Так. Да что такое, никак я не могу попасть в вертушку эту. Все. Буду себе сейчас делать вот это раствор и буду лечиться. Я уже все дела переделала. Ну, то есть, как все. То, что говорила. Сделала ингаляцию, искупалась, вечерний уход сделала. Голову не стала мыть сегодня, завтра помою. Если пойду куда. Время 15 минут уже 1 ночи. И на сегодня все. Я буду с вами прощаться. Всем спасибо за просмотр. Увидимся с вами завтра. Всем до встречи. Всем пока.